Спасибо. Спасибо. Я хотел согласиться с Иваном Крульком, который говорил по поводу уничтожения физического Юлии Владимировны. Потому что вот Сергей Власников говорил уже о том, что э, Юлию Владимировну постепенно превращают в овощ. И вот то видео позорное, которое выложила Генпрокуратура, когда ей предъявляли повестку, когда Юлия Владимировна сидит с видом, знаете, ну я не знаю. Э, я такого в жизни еще никогда не видел. И человека, то есть вот эти вот э, тюремщики доводят до уровня своего. То есть они хотят, Юлию Владимировну, пустить до своего э, презренного уровня, смешать ее с собой. То есть, пока она сильнее их морально и психологически, они не могут ее сломить. Значит, надо поставить там камеры, надо ее унизить всячески. И потом, конечно, можно с ней делать все, что угодно. Вы знаете, в России, кстати, я где-то новость читал сегодня, в Тульской области уволили полицейских, которые устанавливали видеокамеры в женском туалете. Их уволили в путинской России, увольняют за то, что у нас нормально. А Украина не Россия? Как К там, сожалению, часто напоминаю. в этом случае. И знаете, вот еще одно... Я не знаю, почему Людмила Денисова не сказала о том, как их выгоняли с силой и выбрасывали из больницы, но это тоже работа оппозиции. Простите, женщины сбивают, их силой выбрасывают ОМОНовцы, тюремный спецназ. И ни один депутат не приехал и не дал по морде хотя бы одному беркутовцу. Вот как вы думаете, муж Людмилы Денисовой, муж Александра Кушель, если бы приехали туда, что бы они сделали с теми беркутовцами? Хотите а жениться депутат, на Людмиле у нас... Денисовой и защищать У вас які підлажу? Ну, якщо вони не можуть захистити навіть дясючих на тим, бачите, що це фактично це пропозиція. Я не знаю, чи до вас, чи до пані Кужелькова да. там вибирає, я хочу нагадати, що наші е, глядачі можуть висловлюватися на е, твіттері, за Хашкером Політклабі на Фейсбуці на нашій сторінці. Е, Політклуб. Тут питання: хто впустив студію екстреміста? Подбиває ще може депутаток на драку з Тавцями я впустив студію пана Двітрієва. Я вважаю, що в країні, де людей, які намагаються виявити лицарські почуття до жінок, якщо їх називають екстремістами, то це вже це не чоловіки роблять, це якісь інші істоти.